Привід для зустрічі з мас-медіа цього разу був для міліціянтів приємним. Принагідно керівництво нагороджувало патрульних, які відзначилися успішним розкриттям вуличного грабунку. По гарячим слідах нарядом автопатруля роти патрульної служби Дніпродіжинського міського управління у складі лейтенанта міліції Кравченка Дмитрия Володимировича, прапорщика міліції Коваленка Дмитра Анатольеви та старшого сержанта міліції Берсенєва Олександра Сергійовича по проспекту Аношкіна був затриманий та доставлений до Баглійського РВ громадянин, який скоєному зізнався за професійні дії при розкритті тяжкого злочину. Учасники події отримали подяки від керівництва. Сейчас ми направили ще одне представлення на ім'я генерала, о пошли сотрудників, які 10 мая задержали преступника, який також з применением фізичного насилия завладел дальним имуществом. Как известно, патрульные милиционеры – это той самый передний край фронту борьбы с злочинністю. и в Дніпродзержинську им ныне хватает работы. За этот период 2009 года нашими сотрудниками по горячим следам раскрыто 52 преступления по общей криминальной линии. Из них более резонансные – это три разбойных нападения и 14 грабежей. Звичайно, патрульная служба не только раскрывает преступления, а и занимается их профилактикой. начала года составлено 785 административных протоколов. В большей степени мы уделяем таким проявлениям, как мелкое хулиганство. Каждый житель нашего города хочет свободно передвигаться в любое время суток. Мы стараемся изымать в первую очередь лиц, находящихся в пьяном виде, так как они являются и объектами правонарушений и сами совершают правонарушения, поэтому мы стараемся убирать с нашего города. Административный арест термином до 15 гиб до сих остается актуальным заходом профилактики некоторых правопорушений, уважают правоохранители, которые ругаются о нецензурном в общественных местах, которые справляют естественные надобности не для этого месте. Также по статье 178 это появление в пьяном виде в общественном месте. Также часть третья предусматривает административный арест. 44 статья по наркотикам. 185 неповиновение. Також администрашт активно застосовывается у выпадках насильства в семье. Раньше как-то старались там и штрафы и так далее, но очевидно, что в наше время такой вот действенный метод, когда изоляция от общества, когда привлечение здесь на работы, которые здесь вот в пределах ЕВС.